чтобы завоевать День Победы. Я осталась самые старшие и семь человек детей. Мама нас научила, и бабушка вязать носочки, вязать такие, чтобы два пальчика было, а тут три закрытые, такие для фронта. И мы собирали им все, вязали носки, вязали в тылу все, и потом посылали их на фронт чтобы ускорить победу. А когда кончилась война и была разрушена все были многие республики наши, особенно было это Белоруссия. тогда уже мне я подросла я еще два года себе два руки приписала, чтобы мне было, чтобы я была старшей а где там в разрушенных районах найдут человека, которого помогал. А там действовали такие шайки, такие были, что переодеваясь в офицерские одежды и стреляли в наших офицеров и солдатов прям в спину. И я туда тоже поехала, вместе меня взяла семья, прокурора, жена и двое деточек, мы поехали туда, и я была уже делала документы и несла их в суд на этих бандитов из Их потом давали такое, там, кару им назначали. Там такая была банда Мухова. Это такое было творение, что это не дай Бог никому это знать. Но, но я не буду говорить столько о плохом. Сейчас я вам расскажу о хорошем. Дети мои, а что нужно для счастья? А нужно немало, чтобы жизнь и крутила, и гнула и мяла, чтобы мир обойти и не зваться с китайцем, чтобы с песней и солнцем наверх побрататься. Что нужно для счастья? А нужно немало, чтобы тот, кого мы любим, до конца понимал бы, чтобы вместе сквозь ливни, сквозь ветры и грозы чтобы общей радости, беды и слезы. Что нужно для счастья? А нужно немало. Чтоб жизнь как ни мяла, не обломала. Чтобы вечно звезда наша в небе качалась. Чтоб жизнь после смерти нашей не кончалась. В нашому Закарпатському праві. Така пісня, ну, такая песня. Такая песня. вот послушайте. Я то о, помадярський композитор? Я З ЛСР Но. А я так маленько займаюся, пишу вірші, пишу пісні і сам їх виконую. нот не знаю, писати. Не грамотно. Ну, да, Михайлівна сказала, що так буде пісня карпатська. Ця пісня, вона йшла в мене як на конкурс і хотів послати. Ну, зараз я її покажу вам добре? Бо знаєте, е, всюди добре, але вдома краще. Мінде не вдів, де от того за неміків. Нічого Ну, Я написав таку пісню, бо я ходив на змагання.